Все возвращается травами, птицами, светом и облаком, тенью и стаившей. Все возвращается. Слышишь ли, помнишь ли, все возвращается, все возвращается. Птицами, травами, светом и облаком, тенью и стаившей, памятью, памятью, отзвуком прошлого, прошлого откликом, все отзывается, в нас отзывается. Бродит в озябших оврагах туман, светом и облаком, облаком рваным, кается в нас, падает, кается, но не прощается, не забывается. Думами странными, тропами странными, алыми ранами, каждое слово ко мне возвращается.
За пределами мира творения существует мир излучения. Он высочайший из миров. Мир излучения прозрачно абсолютен и восприимчив к божественному свету. И в этом чудном и далеком мире божественность не скрыта за занавесами и преграждениями. Не надевают на нее оковы, хотя хотели бы надеть. В мире излучений проходит грань. Черта, раздел всех независимых миров существований, отделяемых друг от друга пологом. И лишь над этой гранью царит источник бытия, где больше нет завес. Thank you.
Thank you.